привет, с вами Оксана. Недавно у нас в школе был концерт. Мы с ребятами танцевали под классную песню «Первоклашка». Надеюсь, вы тоже любите танцевать и вам понравится наше выступление. Хочу поблагодарить моих учителей Татьяну Анатольевну и Марину Юрьевну. И не забывайте принимать участие в конкурсе, который проходит у меня на канале. Результаты будут 8 марта. Ссылочка в конце видео. Всем приятного просмотра!